Это видео создано для интернет-магазина autogsm.ru. Заказал на AutoGSM сигнализацию. Пришла, распаковываем. Посылку распаковал. Вот такая сигнализация была заказана на autogsm.ru A63 Eco. Вот такой вот автомобиль. На него установлена сигнализация Starline A63 Eco, приобретенная на сайте AutoGSM. Вот такой брелок. Сейчас машина снята с охраны. Значит, ставим на охрану. Сигнализация стоит на охрану и складывает же зеркала. Снимаем с охраны. Сигнализация снимается с охраны и раскладывает зеркала. Также эта сигнализация может открывать багажник на охране. Вот, например, ставим на охрану. Багажник так не открывается. С помощью этой сигнализации можно открыть багажник. Вот, открыли багажник. Брелок показывает, что багажник открыт, а машина на охране. Закрываем багажник. Сигнализация берет багажник опять под охрану. В сигнализации Starline A63 есть выход управления видеорегистратором. То есть, если сработает сигнализация, то включится видеорегистратор. Вот, совершили удар. Брелок завибрировал, показал, что датчик удар. И вот включился видеорегистратор. Также при желании эту сигнализацию можно дооснастить модулем автозапуска и GSM модулем. На данном экземпляре был еще дополнительно установлен GSM модуль. Вот.